18 год Range Rover, Land Rover. На этом болту ничего нету. Ну и не коротит, и не... Ну, короче, давит сигнал, кабель-трекер не прокатывает. Если сюда подключить, машина все прекрасно заводится и работает на дополнительном аккумуляторе. А вроде ничего не происходило с хозяина. Взяли, поменяли, как всегда, покемоны. Лишний аккумулятор воткнули, поставили. И ничего. Дополнительный аккумулятор кидают на тот болт. Все заводится, все работает. Что происходило, правду не узнал. Тыкаю. Открыл крышечку, тыкаю. На шинке общие 12 вольт, и вроде как предохранители целые. А что интересно? Вот тестер показывает 6 вольт. Откуда взялось? Здесь ткнулся на минус аккумулятора, здесь ткнулся на массу. Если я ткнусь с минуса аккумулятора на плюсовую шину, он мне показывает 12. Если я опять ткнусь на массу с минусовой, показывает 6. Хотя, судя по краешкам, может быть, и они откручивались. Если я их сейчас ручкой потрогаю, они тепленькие, да. Вроде как особо нет, начало шевелиться. Так, один щуп, неважно какой, плюс-минус, подключен к минусу батареи прямо на свинец. Второй щуп здесь играется. Так, и все, пропало изображение. Так, сейчас попробуем показать. Соответственно, вот клемма идет толстенькая, красивенькая с минуса. Мой щуп второй на минусе и этот на минусе. Хорошо, 0, естественно, на гаечке. Протыкаю краску, 0. На болтике, который приварен, болтик-шпилька приварен жопкой к кузову. И на кузов, бам, 6 вольт. Шпилька приваренная, 0. Тут 6. Наверное, это про эти болты долбаные шла отзывная компания, что они там приварились, наверное, полумиллиметром, и в эти полмиллиметра сейчас протекает ток. То есть вот кузов 6 вольт, минусовая клемма. Тогда я не понимаю, откуда я вижу 12 вольт. Так. А, ну правильно, я ж на батарее. И остальная вся машина мне тестером будет показывать 12 вольт. Если я ткну сейчас на шасси, а не на батарею, здесь будет на всей остальной машине 5 вольт. Вот так и горят мосфеты, которые не знают, то ли им открыться, то ли им закрыться. И блоки, и все остальное. Хорошо, если они это все понимают и вырубают нафиг всю работу и логику. А если не понимают, то так и горят, как раньше когда-то разные примитивные детали. Так, 6 вольт на болту, 0. Надо открывать, выламывать, что-то тут думать, новое приваривать. Range Rover 18 года. Самому стало интересно, потому что все визуально отвратительно прилично. Но, бля, 1 Ом в родном заводском болту. Значит, вот два болта, про что я говорил. Они, там видно какая-то даже такое ощущение, что это я их приварил. Сначала взял на 30 вольт батарею, потом гахнул, и оно приклеилось. Потому что как-то выглядит, как по покраске варили. Сначала забыли, а потом приварили. Так, вот я прикрепился к другим заземляющим клеммам. Прям крокодил взял. Крокодил обмененный, родную клемму проверил, там нормально. И щуп. Взял микроомметр, что я тут покупал для цели электромашин, проверок. Допустим, я беру клеммы там между собой, типа перемыкаю. Я вроде аннулировал. Что это? У меня диапазон стоит 2 Ома. Там 6 тысячных. Вот если я тыкаюсь куда-либо
на какой-то там левенький. Что у нас там? Какая-то жестянка с болтиками приделана к кузову. Вот показывает там 9. И вот смотрим. Я дотрагиваюсь, процарапывая до жопки болтика, который приварен. Вот шмыргаю по металлу. И вот тут смотрю, Карл 1 Ом. Вот зафиксировал. Вот царапнул еще. 1 Ом, блядь. Как они так варят? И вот второй. Второй даже что-то не хочет показывать. Вот второй. Машина 18-го года. Range Rover. По-моему, у них были какие-то отзывные компании. Не буду придумывать, но что-то я где-то читал. Мне показалось, это ахинея. Вот, я шмыргаю. Теперь, если я переключу на 20 Ом, даже не ставя калибрацию нуля, щуп дотрагиваю до жопки второго. Там краски, кстати, нету. Я уже шмыргаю по металлу, чтобы не было. И что я вижу? 7 Ом, Карл. 7 Ом. Вот я шмыргаю. Вот зафиксировал 7. Царапаю дальше 7. То есть на жопе 7. Такие хорошие тепловые резисторы. 1,7. Так, я тут сбил свой щуп. Не, висит еще пока. 1,7, 1,1 Ом. Вот такие современные машины. Пока не знаю, что тут делать, но думаю, что буду делать какие-то удлинители. То есть на эти клеммы оставлю и вот такую BMW-шную клемму с двойным тоже подбородком, может быть, буду на новые места удлинять. Потому что они тут выглядят более хорошими, более классными. Понимание процессов — залог хороших денег. Это алюминиевые гайки. Кузов Range Rover. Так, как показывать? Алюминиевый — это магнит. Это медь. Это алюминиевая шпилька. Где тут кусок металла найти? О! Примагнитился. Так. Жесть. Жесть. А теперь жесть в прямом смысле этого слова. Шпилька металлическая приварена к алюминиевому боди. Я с этим и поздравляю. То есть официальные гайки, которые я вот здесь, они алюминиевые. Ну, медь прижимают, ладно, черт с ним, хотя вроде бы там электрики возмущаются. А здесь железяка. Так, как показать правильно? С этой стороны. Что я буду делать? Я брать буду вот этот вот официальный BMW-шный какой-то Beautiful кабель. Там оставлять их на этих конченых фишках. То есть ложить бутербродом, сверлить второе отверстие, надевать на шпильки, прижимать опять. Здесь это медь серебряная, латунная, луженая. Короче, здесь ничего не потеряется. Просто прижмется, и этот кабель перейдет на эту. И я их, наверное, распущу еще на 2 шпильки. То есть родные шасси, родные корпуса, точнее не родные, а родные заземления отодвину, наверное, в другую сторону. Для понимания дерьма современных машин. Алюминиевая шпилька, медная клемма, алюминиевый боди. Алюминиевый боди, металлическая шпилька, медные клеммы. Какой там, интересно, 7 Ом контакт между болтом. Я понимаю, что теоретически можно там приварить, прихватить, но в данном случае говно ж полное, родное заводское. Металлический болт и алюминиевый боди.
А с этой стороны были даже гайки алюминиевые. То есть они чистенькие, аккуратненькие. Алюминиевая шпилька прижимает алюминиевую на алюминиевой гайке. Алюминиевая шпилька прижимает алюминиевой гайкой медную клемму. Электрики возмущаются, ну да ладно. Надо же когда-то этому дерьму умирать и деньги производитель зарабатывал. Так, будет делаться вот этот вот удлинитель. Здесь он бутербродом кладется, опять зажимается не столько для зажима, сколько просто для зажима, а не для контакта. А сюда перекидывается на эту шпильку. А так как, чтобы нежные заземления не путались под ногами, я думаю, что я их переменю, соединю сюда. И тоже на вопрос распределения мощности. Так как все-таки здесь заводская, ну, грелась 1 Ом, да, трухлятина. Какая-то часть энергии, процентов 30. А может, уже и не будет идти, тут же сопротивление постоянное, здесь не просто так. В общем, сейчас буду делать паука с соблюдением сечения. Паука я имею в виду, что какие-то разные точки использовать, чтобы к кузову дотронуться. Минусовая клемма вниз, бутерброд с 2 болтами, и тут прямо целый распределительный пункт. Не на 1 точку, не на 2, а на целых 3. И еще для безопасности вон там 4-я. Все.